So next question. Следующий вопрос. Это вопрос. Дорогой Свамиджи, недавно ты начал международную работу с лидерами центра и людьми, которые ведут работу ОША. Для меня всегда самое главное возможность поблагодарить мастера была работать для него. Но я также вижу здесь опасность, потому что когда у меня есть немного свободного времени, для меня важнее что-то сделать для ОША, чем помедитировать. Свамиджи, пожалуйста, на благо всех нас, расскажи нам о твоей концепции работы как медитации и в чем ее преимущество и в чем ее опасность. Few days ago, started a new wonderful project to unite people who work for Osho all across the world to spread his vision more widely. For me, it has always been so. I can express my gratitude to the Master only by spreading his word. But I see danger here. If I have only 1 hour free time, I will always choose Osho work, not meditation. Please talk little bit about your concept of work as a meditation to inspire all of us. What are the benefit? What are the danger? So this is a question from Amrita. We all know that Amrita has a great love for Osho work, and she is doing a lot in Moscow to arrange every year 2 camps, wonderful camp for more than 100 people, an 8-day camp. It's not an easy job. It's very, it needs dedicated energy. И, друзья, мы все знаем, что Амрита много работает для Оша и организует каждый год 2 кемпа, где собирается более 100 человек, и это, нелегкая работа, да. So anything can become meditation if you love it. И все может стать медитацией, если вы любите это. If you love your work, it becomes a meditation. Если вы любите свою работу, она становится медитацией. And if you don't love your dynamic meditation, if you Если вы don't не love your любите dynamic динамику, meditation, it will become a work. то тогда это станет работой. So what makes difference is your attitude towards their work. Поэтому разница только в вашем отношении к чему-то. When we work for our master, we enjoy our life the maximum. Когда мы работаем для мастера, мы наслаждаемся нашей жизнью по полной, на максимум. Here, when we have some program or camp, sometimes we are engaged whole day and sleep. Last night also, we all slept about 2 o'clock. We had so much energy of sharing Osho with friends. И каждый раз, когда у нас кемп, мы очень много работаем, мы практически не спим. Вот даже вчера мы тоже много очень говорили об Оше, и много очень было энергии, и мы легли спать в 2 часа ночи. So it was a pleasure. We enjoyed it, and even sleeping late at night, when we wake up in the morning, we will feel very energetic and fresh. И это была радость для нас. И даже если мы легли поздно, то мы утром все равно просыпаемся свежими, потому что для нас это было наслаждение. So that is difference between work and meditation. И вот это разница между работой и медитацией. If you love things, the quality of things will change. Если ты любишь что-то, то его качество изменится. I tell you a Nepalese incident which has happened in Nepal. Я расскажу об одном случае, который произошел в Непале. One sannyasi was traveler. He was a traveler, and also sannyasi traveler. He was walking. He went for trekking in mountainous region of Nepal. И один саньясин, он совершал трекинг в Непале, в горах. So he saw a girl of about 12-year age and carrying his brother, a small brother, on his back. И он увидел, как маленькая девочка лет 12 Maybe 1 year old or 2-year-old brother he was carrying несла on на his спине back. своего брата, ему было год или 2. That's in the mountain.
people carry their children or their back. И в горах люди носят детей на спине. So the traveler sannyasi asked the girl because he has difficulty in climbing the mountain. He was already huffing and coughing because Stasius walking on this uh, high mountain. He was feeling tired. И вот этот саньясин, он уже был очень уставший, потому что это было высоко в горах, ему приходилось карабкаться вверх. So he asked the girl, a small girl, that you must be feeling very tired because you are carrying 2-year-old brother on your back, and I'm just carrying a small bag in my hand. I have difficulty, so you must, and you are only 12 years old age, so you must be feeling very tiring because you are carrying a heavy load on И your back. он сказал этой девочке: наверное, ты очень устала, ты несешь своего брата, ему 2 года, а я несу всего лишь маленький рюкзак, и мне уже тяжело. The Nepalese girl replied to the Swami И вот эта девочка непальская ответила с вами, that this bag is a load for you. You are carrying a load in your hand. и вот эта сумка для тебя — это твоя ноша, твоя обуза. But on my back, I'm not carrying a load. I'm carrying my own younger brother, Но у меня на спине не ноша, не обуза, это мой младший брат, whom I love so much, and he also loved me so much. которого я так люблю и который меня также очень любит. So it is not a load, it is my brother. I don't feel any load on my back. Поэтому это не тяжелая ноша, и я не чувствую никакого веса на спине. So that's a good example, for my dear friend. When you love something, you don't get tired. It is not a work. И It это очень becomes a хороший pleasure. пример. Когда ты любишь что-то, то для тебя это не работа. Amrita said, if I have only 1 hour free time, I will always choose Osho work, not meditation. No, if you choose Osho work consciously, it is the best meditation. И я говорю, что если у меня есть немного свободного времени, я всегда выберу работу Оши, чем медитацию. Но работа для Оши есть лучшая медитация. Don't think that dynamic and Kundalini and Nataraj is only meditation. И Натарадж, Кундалини, динамика — это просто медитация. If you do it without awareness and without love, even meditation can become a tiring job. И если ты делаешь медитацию без любви и без осознанности, то тогда это становится тяжелой работой. And if you work for your beloved, Osho is our beloved, our master. So if you love Osho and you work for him, it can become the most beautiful meditation. Но если ты работаешь для своего возлюбленного, а мастер — это твой возлюбленный, самый высший возлюбленный, то тогда любая работа для него станет медитацией. So Amrita, love changes the quality of things. Love is a very powerful instinct. Love changes the whole quality of things. И любовь меняет все качество вещей.